Всем привет! Peugeot Expert 1.9 турбодизель. Проблема, стучит справа колесо. Похоже на то, что уже ушаталась шаровая. Как оказалось, не стоит спешить на шаровую говорить плохо. Там есть такой проблемный узел, где цапфа соединяется с шаровой с рычагом. И там, вот, видно, резкость навелась. Есть вот такой болт. Он затягивает губы на шаровой. И он, если видно, ну вроде не видно, его просто вытянуло. То есть болт был старый. И ему уже, в общем, от возраста пришел конец. Такой болтик стоит где-то 2 евро. Вот. Тут виднее, вот, как его тут покоцало. Так что перед тем, как будете думать купить новую цапу или шаровую, попросите мастера, чтобы он попробовал подтянуть гайку на этом болте. Если она свободно ходит, значит все. Значит, она резьба сорвалась и уже болт ничего не держит, поэтому и стучит. Спасибо всем за внимание.